Цены на все товары повышены до катастрофических высот. На днях поднимется слово э, цены на горючку. Как будут сеять села шинитку? Никто не знает. Как будут машины возить людей? Никто не знает. Это значит, что поднимутся цены на маршрутки цены на все, что есть, поднимутся, потому что и поезд едет на то называется солянка. И все. Это. Везде у нас в стране практически одинаковые цены. Крым бешенее на цен еще больше, чем кто-либо у нас в нашей державе. Я хочу, чтобы мы все как подумали, как можно будет выжить. Условия поднятия сегодня, сегодня взорвали целую Украину. Вот тех судей, которые писали, которым отдано направо.